Давай сюда, Иван. Давай сюда. Давай сюда. Тихо, тихо. Чё ты? Или, блядь. Вот это контент подъехал. Бей по яйцам. Контент пошел. Сапюр забью. Контент, пацаны. Контент. Сука, у меня все отбрызнуло. Давай, давай, Максим. Максиму, блин. Давай, брызгай его. Эй, мразь, я сейчас обойду сам, харчой своей. Еще раз. Ну-ка, ну-ка. Ай. Улыбочку. Так. Он его ботинок, блядь. Ты сейчас ему руки вывернешь, потом что будем делать? Он вообще он без ботинка смотрит.